Экс-президент Украины Петро Порошенко, при каденции которого полным ходом шла торговля с Россией, хватает цинизм и наглости требовать от нынешнего правительства не покупать российский газ. Об этом в ходе заседания Совета Верховной Рады заявил лидер Батькивщины Юлия Тимошенко. Что касается тарифов в энергетической безопасности, мы хотели бы услышать уверенность утверждения премьер-министра, что мы не будем покупать газ в России. В ультимативной форме говорил Порошенко, что мы не будем покупать по коррупционным схемам электроэнергию в Беларуси и России. Мы увеличим субсидии и рассмотрим законопроект, который Европейская солидарность внесла для рассмотрения в повестке дня на этой неделе. В свою очередь Юлия Владимировна не упустила возможность уколоть Петра Алексеевича и назвала его слова цинизмом. Это цинизм, когда говорят, чтобы не покупали российский газ. Кого вы за дураков держите? Вы 5 лет предыдущей власти покупали российский газ, оформляли это за европейскую биржу, но по всем вашим транзитам это проходило напрямую из России на Украину. Зачем так обманывать людей? Заявила на повышенных тонах Тимошенко.